половину того сжег в огне, наполовину того приготовит еды мясо, испечет печеный, насытится, а также согреется и скажет: ах, я согрелся, видел огонь. Ну вот. Очень интересная вещь, которую говорят психиатры, что огонь может в человеке вызывать возбуждение, подобно... Огонь имеет свойство в человеке не просто его согревать, а... Ну вот когда ты сидишь у костра, ты смотришь, тебе... В экстремальных случаях есть люди, которые возбуждаются, смотря на огонь, и испытывают сексуальное наслаждение.